Сначала эту трубу, вот так вот, да, аутоцель. А потом другую. И вдоль крутишь. Вот так. По трубе, вот так. Ручками не трогай, там же маслом. Тряпочкой, вот так. Другую трубу, до другой трубы достань. Вот тут еще протри, вот тут протри. Вот теперь будет станок работать. Вот так хорошо, теперь станок будет работать. Рычаги еще протринешь. А вот эти рычаги, чтобы они крутились хорошо. Вот смотри, вот эти рычаги тряпочкой надо. Вот так. Вот этот. И вот этот рычаг, вот этот, самый главный рычаг. Вот этот. Вот этот, да, он такой небольшой, но он очень важный. И эти тоже трубы, тоже, вот так. Ой, ты маленький, как ты станок-то хорошо содержишь в порядке. Маленький ты мой. Правильно ты все делаешь. Переверни тряпку, там уже грязно, ты с чистой стороны переверни. Так? Вот так, да. Там ты еще. Туда нет, а вот тут еще остались стружки. Вот так. Получше полотри. Это труба. Это труба, конечно, такая труба, она держит весь станок. В вертикальном и в горизонтальном положении. А что тут идет? Передвигается вот этот весь сам станок сверлильный, он может подниматься, может опускаться. Вот так течет это ж. Вот тут да. Это рукоятка? Вот так, пиздить. Да. Нет, надо вниз поставить. Вот так. Это а это вот так. Да, это вот так. А это вообще не трогай. Это когда будет стоять вертикально станок, тогда можно. Это вот так стоит. А это пока можно один раз крутить. Один раз перекрутить. Это вот так, да. Это... И этот рычаг тоже очень важный, он зажимает. Вот так. Этот тоже зажимает деталь. А вот там что? А это ноги держит. Ноги, станину. Станину крепко держит. А это переключатель. Не трогай. Так. Ты протри ее, вот эту ручку. Протри, мы ее не протирали, по-моему. Вон там волос. Протри тряпочкой. Нет. Ни за что не водит. По указке мы ничего не делаем. И там тоже, вот смотри, болтик там откручивается? Да, он так точно. Откручивается. Надо ключ в руки брать, гаечный. Папа, дай ну это потом, в другой раз, маленький ты мой. Папа, это трубу. Сейчас надо его протереть и приготовить для вертикальной работы. Все, протер? Да. Протер? Все сделали, до свидания, Косенька.